У меня тут фазан. Кошка. Что ты издаешь кошачьи звуки? Кошка, ну что ты? Ну ты моя чучелка, моя чучелка, милучелка, чучелка, милучелка, моя чучелка. Что тут Он сидит у меня на подоконнике. И сегодня мое утро началось с еще большего фазана, чем обычно начинается утро. Потому что началось оно с долбежки по мозгам. Периодической. То есть такое тук-тук. Я просыпаюсь и засыпаю обратно. Все же нормально. А потом снова тук-тук. И так продолжалось, я не знаю сколько, но тук-туков штук 10-15 так точно было. Вот, и в конце концов я смогла встать. Я по-пластунски так вот с кровати выползла на пол, взяла фотоаппарат, и действительно на подоконнике сидел фазан. Конечно, уловить его не смогла, потому что никогда не получается. Вот, я увидела только, как он сваливает, увидела его хвост этот фазаний. Вот. Но в пользу того, что фазан на моем подоконнике действительно есть, говорит то, что мой подоконник засран. Коронавирус. С коронавирус. Меня все устраивает. Меня все устраивает. Wydaje mi się, że co byłoby interesujące pokazać, jest to, w jaki sposób nie tylko wasze rutyny życia się zmieniły, ale jak zmieni się cały system myślenia. Меня все устраивает. Единственный нюансик. Ебаться хочется. Сегодня первый для меня день тревоги, беспокойства. И, наверное, можно считать, что с этого дня начинается официальная изоляция. Ну, то есть вот это вот понимание, что мне нельзя. Мне не нравится русский язык. Яна, научись говорить. Научись говорить, блядь. Ёбаный стыд. Так вот. Ну это у многих так. Все хотят домики в деревне. Я сегодня, когда проснулась, у меня в горле першило. И я тревожусь насчет этого. Может быть, это была плохая идея целоваться с ну и вообще, как угодно взаимодействовать. О! 27 марта. Сегодня 27. 26. Ой. 26 марта сегодня. Ой, какой ужас. Фазана сегодня снова видела. Jak wy stajecie się też inni w obliczu tej sytuacji.
I chciałbym Was namówić do tej takiej wrażliwej, czułej kamery, która obserwowałaby ten stan już w sposób taki indywidualny. A jaki jest jeszcze sens tego? Mianowicie to, że powstałoby bardzo dużo filmów. Нет, ребята, вы только представьте, сколько нас ждет говёных фильмов про коронавирус. Их будет множество. Они будут совершенно одинаковые, и они будут такие унылые. Сказочные времена наступают. Знаете, что меня интересует? Где мои месячные? Где мои месячные? А? Нет, я, конечно, лежа в кроватке вчера перед сном, я как следует проанализировала последнее время и пришла к выводу, что у меня все же была небольшая возможность контакта с мужским семенем в течение последнего месяца. Бесподобно, бесподобно. Я не помню. И этого более чем достаточно, чтобы попасть в очень неудобную ситуацию. Я не знаю. Это не важно, наверное. Na czym polega przebieg rozmowy, czyli jak stawiać pytania. Ważne jest też, jak słuchać i o co pytać. W bardzo krótki sposób zostawiają szansę na dłuższą wypowiedź odpowiadającemu. No i taki przykład, jak tutaj, jak się czujesz. Jestem totalnie przygnębiona. Czuję totalną rezygnację. Wszystko jest totalne. Nie może być inaczej. Ja myślę, że 5-minutowy filmik o takiej sytuacji będzie wystarczająco przerażający. Ja nie sądzę, że dłuższe trzeba robić. A co myślałeś, że chciałbyś zrobić bardzo długi film, jak 2-godzinny film na temat siedzenia w pokoju? Я заебалась.
na pewno na nagrody. Na pewno dostałbyś nagrody na międzynarodowych festiwalach. Фестиваль коронавирусных фильмов нужно будет устроить. No, pomyśl, no, kto wie. Я устала. Я не чувствую ничего, кроме этого. Я устала, у меня нет сил разговаривать. Кроме того, у меня все еще нет месячных. А должны были начаться они неделю назад. Вполне вероятно, что это гормональный сбой. В любом случае, в следующий раз, когда я выйду из дома, поеду в магазин, нужно будет как-то зайти в аптеку. Нет, конечно, вряд ли, но мало ли. Для протокола. Месячных у меня все еще нет. Я не знаю. Ну, блядь, что тут не знать? Нужно таки собраться с силами, выйти из дома и выйти сразу в направлении аптеки. Что я вообще могу в жизни, если мне не хватает сил даже на то, чтобы, блядь, выйти из дома, дойти до аптеки и сказать: «Dzień dobry, poproszę test ciążowy. O, jakie ten najtańszy poproszę?» Все по пизде пошло. А я уже забыла, что все пошло по пизде. Я в пизду забралась уже поглубже. Меня тут все устраивает. Ой. Каким ужасным образом на меня карантин влияет. Ой, блядь. Это просто какая-то... Где мой билетик? Хочу просто спрятаться под одеялкой. Это что вот так вот так вот. Это чтобы из-под него не высовываться, чтобы меня не было. Вот, блядь, и чтобы никакое говно не происходило. И чтобы время не двигалось, а так вот, вот так вот, вот так вот, типа, оп, и все, вот, все. Гадость какая. Ну, типа, оп, блядь. И вот, типа, и вот такое вот материализовалось. Вот, и камера такая, вот так вот, вот так вот, вот так вот, ой, вот, да. И все. И никаких тебе проблем. И одно сплошное наслаждение. Ну, то есть, блядь, небытие равно высшая форма бытия. И вот это отвращение к самому процессу существования. Ну, это примитивщина базовая. Яна изобрела экзистенциализм. Ну, типа, я в 8 классе или что? А вы заметили, что мне не 15? Я не в 8 классе. Мне 20 лет. Я взрослая, половозрелая женщина, способная к воспроизводству собственного вида. Вот он, бля, и стремится воспроизводиться. Хочу ничего снимать, я не хочу никакой ебанский тупой фильм, не хочу, не хочу я фильм, не хочу я фильм, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, вот так вот, вот так вот, вот так вот, хочу вот это вот, чтобы все.
Чтобы все. Вот так. Хочу, оп, и нет. Вот это вот. Все. А не фильм. Нахуй мне